В послевоенные годы, когда в деревнях лекарств почти не было, кашель считался настоящим бедствием. Детей он выматывал неделями, взрослым мешал работать в поле и на заводах. Бабушки рассказывали, тогда даже сахар был на вес золота, но если ребенок начинал задыхаться по ночам, его тратили без колебаний. Так и родился рецепт, который в народе прозвали «сладкой помощью». На сковороде растапливали 2 столовые ложки сахара до янтарной карамели. Потом осторожно вливалась вода, и жидкость начинала густеть и соединяться в тягучий сироп. Его переливали в баночку, давали детям по несколько ложек в день, взрослым чуть больше. Говорили, что он смазывал горло изнутри, облегчал дыхание и позволял хоть немного спать.